Мусульмане должны знать, я подчеркиваю, сейчас здесь, с этого минбара, это важно, основу основ, каковой является лунный календарь, поскольку это выбор Всевышнего. С чего все началось? Все началось с письма, которое написал Абу Муса аль-Ашари, которым он написал повелителю правоверных Умар ибн аль-Хаттабу. Он сказал: «Иннаху ятина минка кутубун лейса лаха тарих». Поистину от нас приходят к тебе письма, в которых нету дат. И тогда Умар задумался. Он собрал всех сподвижников и начал спрашивать совет. Совет очень важен в исламе. Счет времени по лунному календарю важен. Важен, и это проявление веры, как я подчеркнул. Лучший пост после Рамадана — это пост в месяц Мухаррам. Многие не знают этого. Я уверен, не знают этого. Некоторых братьев слышу: «О, брат, я пропустил день Ашура, пропустил» и так далее. Но не знает он, что месяц Мухаррам поститься как можно больше. И это лучше, и это сунна. Постись! Дорогие братья и сестры, на одной из предыдущих проповедей мы говорили о важности времени, о том, что это капитал, данный человеку, невозвратимый. Так вот, чтобы упорядочить и систематизировать порядок времени, который также является творением Всевышнего, как мы это подчеркнули в той проповеди, мусульмане в свое время приняли за основу лунный календарь. Хоть и весь мир, в частности мусульманские страны сегодня, они активные пользователи солнечного календаря, в чем, в принципе, нет ничего такого, да, греховного, о чем мы подробнее упомянем чуть позже. Мусульмане должны знать, я подчеркиваю, сейчас здесь, с этого минбара, это важно, основу основ, каковой является лунный календарь, поскольку это выбор Всевышнего. Итак, Аллах Субхану ва Тааля говорит об этом. «Ба'да а'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Инна иддата аш-шухури инда Аллахи 12 шахран фи китабилlah яума халака ас-самавати вал ард». Воистину число месяцев у Аллаха 12. Так было записано в Писании в тот день, когда Аллах сотворил небеса и землю. С момента сотворения небес и земли было сотворено и время, соответственно. 4 месяца далее Аллах говорит. Из них запретные. И мы сейчас находимся в первом месяце лунного календаря, который называется Мухаррам. Такова правая вера. Дальше Аллах говорит. «Залика динул кайим». И это важно, о чем чуть позже, об этом акценте. «И посему не поступайте в них несправедливо по отношению к себе». И так далее. Итак, дорогие братья и сестры, мы должны хранить незыблемую основу основ, заложенную в книге Всевышнего, являющуюся верным последним руководством для всего человечества вплоть до судного дня. Правильный счет времени Всевышний отнес, как я уже упомянул, к проявлению правильной веры, правой веры, к следованию правильному руководству, верному руководству. «Залика динул кайим». И это важно. Важно было тогда, и особенно было важно, потому что мы знаем, да, как арабы в то время играли с месяцами. Когда им было невыгодно, они говорили: сейчас не Мухаррам, а Сафар, для того, чтобы воевать. Потому что в запретные месяцы было категорически запрещено вести какие-то военные действия. За исключением, естественно, оборонительного джихада, защиты и так далее. Итак, немного истории. Когда был введен лунный календарь, ну, по сути, сам календарь, то есть с летоисчислением, с началом, какой месяц считается первым, какой последним и так далее. Как это произошло? Никто на самом деле ничего не знает.
Вот спроси сейчас у любого из нас, многие, я уверен, за исключением тех, кого помиловал Аллах, не знают. И думают, раз хиджра, пророк саллаллаху совершил хиджру, хотя это было в месяц Рабия, и это и есть начало. На самом деле нет. Итак, ввел лунный календарь, ввел лунный при Умар ибн аль-Хаттабе, радийаллаху анху. Это был 16-й год хиджры или 17-й, по разным версиям, разное упоминается. С чего все началось? Все началось с письма, которое написал Абу Муса аль-Ашари, которым он написал повелителю правоверных Умар ибн аль-Хаттабу. Он сказал: «Иннаху ятина минка кутубун лейса ляха тарих». Поистину от нас приходят к тебе письма, в которых нету дат. И тогда Умар задумался. Он собрал всех сподвижников и начал спрашивать совет. Совет очень важен в исламе. Одни высказали мнение: давайте будем вести летоисчисление так, как это вели персы. То есть с привязкой к правителям, к хасроям и так далее. Ичтихад. Месаля ичтихадия на самом деле. Но некоторым сподвижникам это не понравилось, и это отвергли, отбросили. Другие сказали: давайте привяжемся к летоисчислению рамиян, то есть византийцев. Сподвижники сказали. Но другие сподвижники сказали: не подобает нам, мусульманам. Отвергли это мнение. Третьи сказали: привяжемся к рождению пророка. Но, однако, это тоже некоторым сподвижникам не понравилось. Другие сказали: с того момента, как он стал пророком. Тоже отвергли некоторые сподвижники, это им не понравилось. И кто-то сказал: давайте привяжемся к хиджре. И это мнение поддержал Умар ибн аль-Хаттаб, мнение которого было очень весомым, авторитетным, он же повелитель правоверных. Он сказал так: «Аль-хиджрату фарракат байна аль-хакки валь-батиль». Хиджра стала разделением между правдой и истиной. «Фаарриху биха, фаарриху мин аль-хиджра». То есть и примите с летоисчисления, порядок исчисления истории с момента хиджры. И на этом остановились. Но теперь хиджра, как я упомянул, то есть не в Мухарраме же произошла, да? Как определили первый месяц лунного календаря? Потому что многие думают, хиджра и наступает новый лунный год. На самом деле нет. В этом вопросе тоже произошел ичтихад. Некоторые сказали: привяжемся Раби аль-Ауаль, к месяцу Раби аль-Ауаль, поскольку это тот месяц, в котором была совершена хиджра пророком в Медину. И по сути это логично, раз привязались к хиджре. Но это мнение оставили, не взяли за основу. Другие сказали: привяжемся к месяцу Рамадана, поскольку в этом месяце был ниспослан Коран. Ну и это мнение оставили. Приняли за основу мнение, на котором сошлись Умар, Усман и Али, все праведные халифы. В то время был Умар, а впоследствии после него был Усман и Али, как мы знаем с вами. И их мнение заключалось в том, чтобы это был месяц Мухаррам, потому что он идет вслед за месяцем Зуль-Хиджа, в котором мусульмане совершают хадж, который является завершением столпов всех ислама. И поскольку он ахар мафурида миналь аркан аль-хамса, последний столб, который был вменен в обязанность. И поскольку он яли шахр аллади бай'a фихи набиль ансар аля хиджра, этот месяц идет за месяцем, в котором ансары дали присягу пророку саллаллаху алейхи ва саллям на хиджру и так далее. То есть причин много было. Поэтому стоит нам, мои дорогие братья, остановиться на этом вопросе очень подробно. Теперь, до того, как я начну говорить про месяц Мухаррам. Месяца и этимология очень бегло и быстро для общего понимания эрудиции. Потому что, боюсь, вы нигде этого не прочитаете и не узнаете. Аль-Мухаррам, почему был назван Мухаррам, первый месяц лунного календаря? Поскольку арабы запрещали в них, это все связано с бытом и жизненной практикой арабов тех времен, запрещали для себя войну, ведение военных действий.
Поэтому мухаррам в переводе запретный. Сафар от слова сифр, 0, или сафир, пустой, или сафр, свист, пустой свист, также в русском говорят. Почему так был назван этот месяц? Поскольку в этот месяц арабы начинали наступления какие-то, да? То есть битвы какие-то мелкие, стычки за пастбища, за воду, поскольку таковы были реалии, да? И оставляли пустым многие племена, разрушали и так далее. Раби аль-Ауаль, следующий месяц. Рабиа, потому что яртабиу, поскольку арабы пасли. Рабаа яртабиу, пасти. То есть появлялась, видимо, травка и так далее. Пасли овец, верблюдов и тому подобное. Рабиа Сани аналогично. Потом идет джамада. Почему? Потому что вода застаивалась. То ли засыхала, то ли воды не хватало, не было воды. От слова джамад, застой. Дальше идет раджаб. Так назвали месяц, потому что тарджиб, от слова тарджиб, снимали наконечники со стрел и не воевали, поскольку это также запретный месяц. 4 есть месяца запретных. Дуль-Қи'да, Дуль-Хиджа, Мухаррам, 3 подряд идут, и раджаб. Ша'бан, от слова ша'б, то есть проход или промежуток между величайшим месяцем Рамаданом. То есть после него идет Рамадан. Рамадан от слова рамада, пылать, жар и тому подобное, поскольку в этот месяц было очень-очень жарко. Шавваль месяц от слова шаля, шавалян, поскольку в этот месяц обычно верблюдицы беременели, поднимали свой хвост. Шаля, поднимать хвост и так далее. Дуль-Қи'да, опять же, воздерживались от войны, отсиживались. От слова ка'да, сидеть. Дуль-Қи'да. И Дуль-Хиджа, от слова хаджа, яхудж, совершать хадж. Это очень кратко. Теперь о месяце Мухаррам, в котором мы находимся. Достоинство этого первого месяца лунного календаря. Обратите внимание, Аллах Субхану Тааля, не Аллах, вернее, а его посланник. Посланник Аллаха, он что сказал по этому поводу? Он сказал, шахруллахи, в одном из хадисов, чуть позже приведу, аль-Мухаррам. То есть в хадисе достоверном пророк приплюсовал месяц к Аллаху. Это очень важный момент, на который указывают многие ученые в толковании в разных хадисах. Поскольку когда что-либо приплюсовывается к имени Аллаха, это указывает на то, что это творение особенно. Так, например, Аллах говорит «Накатуллах», да, про верблюдицу Аллаха. Не верблюдицу, которая сотворена Аллахом, а именно напрямую верблюдица Аллаха или пророки Аллаха. А здесь месяц Аллаха. Это единственный месяц, который в имеющихся текстах таким образом напрямую приплюсован к Аллаху в родительном падеже. Чей месяц? Аллаха месяц. И на это указывают, как я упомянул, многие ученые, в частности, Аль-Кари и так далее. Итак, пророк ﷺ сказал относительно месяца Мухаррам. Многие мусульмане этого не знают. Многие мусульмане знают только про день Ашура. И то начинает разногласить относительно него, когда он был вчера, сегодня. И начинает задуматься над этим, когда уже поздно, наверное. Афдалу сиями ба'да Рамадан. Обратите внимание, что пророк говорит. Лучший пост после Рамадана. И тут идет абсолютизация, обобщение. Шахруллахи мухаррам. Лучший пост после Рамадана – это пост в месяц Мухаррам. Многие не знают этого. Я уверен, не знают этого. И это указывает на особенный статус этого месяца. Что поститься как можно больше в этом месяце является очень-очень важным в отношении человек-Господь. Очень-очень важным. Естественно, не весь месяц, поскольку в Сунне проходит, что только исключительно Рамадан пророк ﷺ постился весь месяц. Но как можно больше. Для каждого свое. Кто-то может понедельник, четверг, светлые дни. Кто-то может пост Давуда. Поститесь как можно больше, и это лучше. Как поститься? Как я уже сказал, я это уже подчеркнул.
Теперь, может, кто-то спросит, а почему, то есть Шаабан выделился, почему Мухаррам не выделился, почему многие об этом не знают. И относительно этого имам ан-Навави дает такой комментарий. Фаль-джаваб ла'аллаху лам я'лам фадлу аль-Мухаррам илля фи ахир аль-хая. Возможно, потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, не дано было это знание, или было дано это знание исключительно в конце его жизни. И мы это понимаем из контекстов о дне Ашура, о чем чуть позже. Ау ла'аллаху кана и так далее. То есть у него были причины не поститься. Потому что в практике мы видим, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям не смог это осуществить на практике. Потому что в конце жизни он часто болел. То есть поэтому не мог поститься, поэтому мало сообщений относительно этого. Хотя есть достоверные сообщения, которые четко указывают на это. Теперь про конкретный день Ашура, который уже миновал. Все вы прекрасно знаете, что это 10-й день Мухаррама, величайший день, в который Аллах спас Мусу и его народ от фараона. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда узнал об этом, он спросил, почему иудеи возвеличивают этот день, почему постятся в этот день. Ему сказали, потому что Аллах спас Мусу, Моисея, мир ему, в этот день его народ от фараона. И он сказал, нахну ахак. И сегодня мы говорим и не забываем. И это на самом деле очень-очень показательно. Потому что говорят, вот, мусульмане, евреи, война, сопротивление. Мы любим Моисея, Мусу, алейхиссалям. Мы говорим, мы более достойны этого пророка, нежели кто-либо. И это в нашей истории, и это наше наследие. И этот акцент очень важный, чтобы мы это подчеркивали, как это подчеркнул посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И он сказал, мы тоже, для нас это важно, мы более достойны, мы будем поститься. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, постился. Однако сподвижники указали на тот момент, что это иудеи и так далее. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, как это проходит в сунне, он сказал поститься день до этого или день после этого. Поэтому в посте месяца Мухаррама есть маратиб. Аль-мартабат аль-уля, на основании хадиса, который имеется у нас, то, что мы постимся исключительно только в месяц Мухаррам. И то 10-й месяц Мухаррам, день Ашура, от слова Ашар. И это сунна. Тот, кто постится 9-й день, 10-й день, 11-й день, также сунна. На это есть основание, прямой хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. А тот, кто постится 9-й, 10-й и 11-й день, также является сунной. И на это также есть основание, хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Я их не буду сейчас всех приводить. Но знайте, что все это сунна. И тот, кто как можно больше и чаще постится в месяц Мухаррам, пусть это будет 12, 13, на ваше усмотрение. Главное, чтобы это не было абсолютно весь месяц, чтобы не противоречить пророку и сунне. Также будет поступать согласно сунне. Потому что некоторых братьев слышу, о, брат, я пропустил месяц, день Ашура, пропустил и так далее. Но не знает он, что месяц Мухаррам поститься как можно больше. И это лучше, и это сунна. Постись. Достоинство запретных месяцев и особенный статус. Аллах Субхану ва Тааля сказал: «Ля тазлиму фихинна анфусакум» в выше приведенном аяте. Не поступайте несправедливо в отношении себя, имеется в виду в эти месяца. И это особенный статус этих месяцев. Как трактуется эта фраза? Как трактуется это предложение? Трактуется это по-разному. Кто-то говорит, имеется в виду, не начиная войну, как я это уже сказал. И важное второе толкование. И оба, на самом деле, смысла вложены в эту фразу. Не поступать несправедливо по отношению к себе. А второе, более актуально сегодня для каждого сидящего здесь, в том числе, в первую очередь, и меня, это отношение, в принципе, ко всему, что повелел Всевышний, ко всему, что запретил Всевышний, ко всему, чему побудил посланник Аллаха, ко всему, от чего он удерживал,
и объявлял нежелательным и так далее. То есть поведение, в общем, поведение человека, что имеется в виду? Поскольку это особенное время, особенная среда, если так можно выразиться, то Аллах дает в это время особенную награду. Но в то же время Аллах субхану наказывает по-особенному, если так можно выразиться, то есть больше наказывает, если человек поступил неправильно, если человек поступил греховно, оступился и так далее. Чувствуете, да? Чувствуете это? Это важно прочувствовать. Это важно, чтобы отразилось на поведении человека. То есть, биртикаби зунуби фигинна. То есть, не поступайте, толкование, не поступайте несправедливо по отношению к себе, совершая греховные поступки. Ибо наказание также будет больше, как и вознаграждение. И эта логика на самом деле прослеживается во многих вещах. В частности, как особенный статус матерей правоверных, жен пророка. Да? Что Аллах говорит? «Я нисаун наби». О, жены пророка. «Ман яти минкунна бифахишати мубайна». Если кто-то из вас совершит запретное, мерзкое, «юдаафу лаха аль-азабу да'фейн», то Аллах накажет ее дважды. То есть им и награда больше, но и наказание в случае. И это прямой аят, логика. И как подчеркнул это Саади в своем толковании, они считаются по поводу запретных месяцев самыми почитаемыми месяцами, и совершение грехов в них особо тяжкое преступление. Именно поэтому верующим запрещено сражаться в эти месяцы. Он объединил эти два смысла в своем кратком толковании. Поистине в день джума есть такой момент, когда Аллах субхану принимает наши мольбы. И я надеюсь, что мы застанем этот момент. Фастагфируллах ли ва лакум. Поистине вся хвала принадлежит лишь Аллаху. Лишь Его мы восславляем, восхваляем. Лишь Его молим о помощи, прощении. Лишь Его мы любим, на Него уповаем. Того, кого Аллах наставит на истинный путь, уже никто не собьет с этого пути. Кого Аллах же введет в заблуждение, уже никто не наставит на истинный путь. И я свидетельствую, что нет божества достойного поклонения, кроме лишь одного единственного Аллаха. Я свидетельствую, что Мухаммад Его раб и посланник. А после. Итак, дорогие братья, счет времени по лунному календарю важен. Важен, и это проявление веры, как я подчеркнул. И на это отдельно еще указал посланник Аллаха в своей прощальной проповеди. Фи хаджатиль вада. В своей прощальной проповеди, которая является очень важным наставлением, месседжем, посланием всей уммы. Последняя проповедь посланника Аллаха. Прощальная проповедь посланника Аллаха. И он сказал в этой проповеди: «О люди! Аюхан нас, инна замана кад истадара кахайатихи, яума халак Аллаху самавати валь ард». Время вернулось восвояси, если так можно перевести. Потому что арабы игрались временем, я вам говорил, да? Меняли месяца, сдвигали так, как им это было удобно. Чтобы начать войну, чтобы остановить войну и так далее. А пророк саллаллаху алейхи ва саллям категорически это пресек. И он говорит, время вернулось, навел порядок. И правильный счет, правильная вера, мы подчеркнули. Вернулось восвояси, как это было тогда, когда Аллах сотворил небеса и землю. Ас-санату, пророк дальше говорит, в прощальной проповеди, год исна ашара шахран состоит из 12 месяцев. Минха арбаату хурум, из них 4 запретных месяца. 3 идут подряд. Салясату мутавалият. Зулкиада, Зулхиджа, Валь-Мухаррам. Вараджаб, как мы подчеркнули, мудар аллази байна джумада, и раджаб, который идет между джумада и шаабаном. И пророк отдельно указал на это. И как мы уже упомянули, мы накануне с вами были в преддверии, и он уже наступил, новый 1443 год от хиджры, кто не знает. Он недавно наступил.
И сейчас находимся в месяце Мухарраме, поскольку это первый месяц лунного календаря, который является запретным, который является месяцем Шахруллах, месяцем Аллаха, месяцем Всевышнего, запретным. Важно жить, дорогие братья, по лунному календарю, и это является чуть ли не фардом кифая, общей обязанностью мусульман, поскольку ма ятиммуль ваджибу илля бихи фахуаль ваджиб. А мы все прекрасно знаем, что лунный календарь, он напрямую связан, конкретно связан с обрядами поклонения. И на это указывает Аллах, субхану тааля, в своей книге. «Яс'алунака анил ахилля», тебя спрашивают о новолунии. «Куль», скажи, «хия мавакиту линнас», скажи, это есть критерий для определения времени для людей. И мы все знаем, что хадж привязан к лунному календарю. И так далее, и так далее. И у нас закят, столб ислама, привязан к лунному календарю. Потому что лунный календарь проходит, и тогда надо выплачивать закят, очищать свое имущество. И это есть проявление исламской уникальной идентичности. И это важно, чтобы мусульмане не забывали про свое наследие. Жили по этому наследию. Ибо если это наследие отбрасывается, то по сути мы все в греху. Более того, имам Ахмад говорил о том, что жить по лунному календарю нежелательно. Даже есть такое мнение, передают от имама Ахмада. Дорогие братья и сестры, введите правильный счет, и это правая вера, и отчитывайте себя. Введите отчет для себя, как это велел Умар ибн аль-Хаттаб. Тот, кто ввел лунный календарь, он сказал: «Хасибу анфусакум кабля ан тухасабу». Спрашивайте себя, ведите отчет для себя до того, как спросят с вас.